21 999 Автомобіль у місті Павлоград Mercedes G клас 5-літровий бензин з писаним газом. Обслугований без іржі з класним тюнінгом. Автомобіль 2001 року. Але Бампера колеса зроблені під 16 рік. Не, колеса, ну що ти смієшся? Нормально повний рестайлінг. Полный рестайлинг 16 року Подпарники, не у них, типа, у не, не бывает. А тут есть. Есть все. Черный, тонированный в круг. На расширителях колес. Подложка. Брабусовский выхлоп, который мы обязательно сейчас запустим. Покажем. Немаловажно. Офигенный цвет салона. Салончик обошелся в 7000 долларов. Есть даже логотипы той фирмы, я как Брабус обязательно вшита, очень качественная кожа. Классный стан. Газ у нас тут находится. Автоматический свет есть. Раздатки, все включается. Что там вообще бывает, какие там приколы, Воно все работает. Есть люк. Черная крыша. Очень классно выглядает. Очень хороший стан. Покажем сейчас сзади. Потом обязательно запустим. Сзади. О, сразу сумочка. Без. Яки положено. А я Задний ряд очень красиво выглядит. Да? Вообще очень... То, что... А, а перешить, это вообще бомба, потому... потому что машине 23 года. На секундочку. А слон очень свежий. Выглядит очень свежо. Сдержано так красиво, мне не нравится. Сзади. Вот, кстати, и газ. Вот сразу. И можно еще возможности подключения саба. Можно еще усилитель. Чи Часа... усилитель, Это, Часа... наверное, одна и та самая, да? Саб чуть можно. Ой, сильное желание, есть возможность газ стоит. Место для несколько трупов обязательно прилагается. Ну, таких, как я, думаю, человека два точно влиза, если не складывать. Если складывать, то больше. Огромно, ну, они просто огромные. Открывается, кстати, изнутри спокойно. С усилием такой. Пары тоже 16 рок. 16, я знал. А газ где у него за... за... Внизу? А, что есть дырка, чтобы задуваться. Ну так, вдруг будете шукать видео, посмотрите, вспомните, где мы находимся. Вот эта сторона, Брабазовский выхлоп, все тут, все это самое. Хочу сейчас в сторону и будем сейчас запускать. Состояние электросидушки передний Двухзонный климат, телевизор есть. Как правильно, что там, раздатки, что еще там? Дуакировки, раздатки. Блокировки. Туфли, муфли. Тонированный нет, в круг. Слушай? Тупли, кеды. Тупли, кеды. Все есть. Классно там. Мне нравится ближе всего просто общий вид этого автомобиля. Чисто вот, по диагонали так сними. Мне нравится общий вид. Все, что нужно, сделано. В меру затонированный. И очень красиво выглядит. Вас видно там не будет полностью. Хотя нахуй вам эта информация. Надо будет видно будет. Ночью ездить просто. За эти затонированные. Подфарники есть, бампер 2016 -го года. Он свежо смотрится. Но машина 2001 за 21 999. И давайте первым запустим все-таки. Потому что эта морда с Мерседесом, блядь, по старинам. На! Самый кайф. Иди сюда до выхлопа. Поближе. Сейчас я запущу. Он сейчас будет самый цинус этого автомобиля. 15, ну, 999, место Полварат, 5-литровый газ-бензин. Вы знаете, кому писать и звонить.